Меня зовут Александр, я являюсь членом Харьковской организации «Автомайдан Харьков». Организация занимается различными направлениями, критическими поездками по городу, а также волонтерской деятельностью. Собираюсь на некий из таких поездок, ну, и было помечено группа людей, двух женщин, четырех детей, которые приехали на автомобиль того, под мой жилой дом, расположенный по адресу Пушкинская 96, они подъехали и начали выгружать ну, большое количество пакетов прямо на землю. Пакет так было, ну скажем, из окна я там наблюдал, было видно, и а типа этого фонда благотворительного. Ну, то есть было понятно, что к чему идет, где он, что дальше, как вот, по пайковый, Понятно,

имели в руках какие-то списки, явно, тому разносится грязь, скорее всего, мы предполагаем. они были замечены. То это было случайно? Да, это было случайно, это происходило во дворе моего дома. Он сказал, происходило, никто не мы просто случайно мы заметили, что мы пришли и, видимо начали относить все жилые дома вокруг, скорее всего, как на тот момент, когда я увидел, наверное, что 50. какие это все занимали все большое на дворе. начали подходить люди, интересоваться, что числе я, начал узнавать. сообщения с ребятами выяснилось, что ученики школы 4 гимназии, что сюда их привезли преподаватели, и они вот занимаются тем, что разносят эти вот такие по, ну, как я понимаю, наверное, пенсионерам, ветеранам, по списке там, как список, там <говорит> Да, какая-то часть <говорит> из них уже ну, на месте находилась более учеников, остальные двое уже где-то, видимо, разносили, преподавателей тоже не было. Естественно, ну, мы позвонили в СРУ, начали, что еще то прессы, ребята начали нервничать, вызывать преподавателей. Кто-то мне остановились преподаватели, остальные ребята, подходить они боялись, видели, что перед всем телефоны снимали, уже дома дом подтянулись на в районе. Три-четыре человека находились на месте, всем что было интересно, что вы как у нас что-то боролись, ничего не поменялось, те же гречка сеи, ходят и так засевают. В этих пакетах была обнаружена листовка господин Как выяснилось, впоследствии это а, член партии регионов бывший, возглавлял отделение партии молодые регионы, то есть методы все те же. Все те же методы, лишь Россия, это не по полной прогрессии. Пакетом было 2 килограмма сахара, грижко, ушедшеное молоко, растительное масло, то есть аватарный набор не очень... Все очень хорошо. <послужить> а? ну, после того, как ну, за нас пошел общественный все эти ребята куда-то ретировали, сначала школьники исчезли, но а они стали преподаватели. Оставлять их не не находилось возможным, мы их собрали и вместе со всей остальной помощью мы отправили в батальон территориальной обороны Харькова, который отправляется в тот момент в зоны АТО, который я говорил, мы собирались провожать и везли другую гуманитарную помощь. Вот, и ребята, да, это все. Скажите, пожалуйста, а в органы вы, вы обращались? Да, мы с вами вас было очень долго объясняли, в чем проблема. Они ну, не, не очень хотели они наши приезжать, ничего да, по телефону. Мы, вот, конечно, вроде убедили, должны они -то, обещали приехать. Я знаю, что через час было пять им перезванивали, ну, они сказали, что нет, да, так и не приедут. То есть в итоге? В итоге никакой реакции, никакой реакции, ноль.